В общем, на канадском распутье настоящая туринговая романтика. Вот так вот Манитоба встречает. Слава богу, я успел зарулить на заправку. Тут просто какой-то шквал вообще. Смотрите, что творится. Офигеть. 11-17 хайвей идут вправо для богачей. А мы по крестьянской дороге чисто врываемся на виннипег. Так, малые вон катаются на пузе. Тут бейсбольная площадка. Тут главная достопримечательность Виннипега форт какой-то. Мост через Ред Ривер в Виннипеге. Он мне, кстати, больше всего понравился. Деревянный такой, скульный. Best in the world, right? To cycle. You like it? Okay, you have a nice trip. Nice trip, man. Nice trip too. Michelle and Mike. Mike, yes. Okay. Alex. Alex. Самое интересное в конце дня. Когда думаешь, где поставить палатку, блин. Короче, опять тайфун какой-то налетает. Надо прятаться в палатку с грозой, со всей фигней. Вон река рядом прям разлилась капец. Погодка шепчет. Ну что, потрепало меня ночью и с утра. Вот только дождь закончился. Речка Осинебойный Ривер, как-то так называется. Очень сильно разлилась. Всю ночь слышал, как обваливается, короче, земля и падает в воду. Вон даже видно крутые берега. Все, приплыли, блин. Я тут 2 спицы выдрал или даже больше. Еще вон одна, короче, жопа. Хер знает, мне оба сейчас брать и чинить все это. Короче, вот так пешком в Брэндон хожу. Кореш разоблачился из магазина. Спасибо, Андрей. Сейчас буду смотреть, помогут мне там с ободом и со всей темой или нет. Короче, такой магаз крутой. Ну, походу, попадаю на бабки я. Вот такие вереницы поездов, составов. Конца края не видно просто. Боковой дождь. Где спрятаться даже нет. Блин, это просто трэш. Офигеть, и сразу ясно вон. Оп. Все. Кидаю провинцию Манитоба, въезжаю в провинцию Саскатун. Вот с таким видом. Поля чернозема. Сельскохозяйственная. Пока Манитоба. Ночую сегодня в Одессе, пацаны. Вот, Одесса. Такая вот пятничная деревушка в Канаде. Все детишки играют в разной форме. А здесь церквушка. Достаточно мило вообще. Вот я вас не обманываю. Одесса, мама. Сердце Канады. Реджайна или Регина. Тоже достаточно крупный город. С наводки Андрюхи Урапаева попал в музей спорта в Регине. Тут очень много про американский футбол. Походу тут крутейшая команда и в основном залы. Вот Green Cup фестиваль. Я думаю, русский не попадет на стадион. Столько раз вписывались. О, вот это, блин, топище. Короче, опять я зашел всяких смотреть животных. Вот такие динозавры тут ползали. Реджайна симпатичный городок вообще. Мне прям заходит. Куча музеев, чистенько, сады. Кайф. То, что когда, значит, ветер в спину, кручу и не парюсь.
Поселение Чаплин не иначе добывают как мел. Ну или что-то на это очень похожее. Очередная вереница составов. Конца края не видно, просто вон горизонт уходит. Зарываюсь, короче, на какую-то сельскохозяйственную тему. Ну, в общем, такой вид. Последний день в Саскачеван или Саскатун. Вот такие виды тут везде. Водокачки эти нефтяные стоят везде. Добрался до новой провинции, провинции Альберта. Тут уже будут конкретные природные богачки. Тормознулся в городке Равине. Всегда мечтал о походном стуле. А тут такая закатишная. Краткая экскурсия по заправке. Помимо того, что здесь кофемашины есть и все ништяки, огромная просто заправка. Самое главное, что здесь есть, это стиральные машинки. Можно прямо здесь постираться и все. И офигенские просто туалеты. Альберта сразу стал побогаче, это заметно, и почище. Нафиг эти километры ради километров. Увидел хорошее место, вставай. Река рядом, купнуться можно. Вот, собственно, я приехал откуда. Вон на Калгари, потом Банф, и 93-я дорога идет на Джаспер. Это самые природные богачки, которые есть в Канаде. Какой кинжал нашел на дороге. Машины ходить нельзя, дарить нельзя, так что, наверное, положу обратно на дорогу. Исландский ветер пошел. Последняя сотка до Калгари. Я максимально решил испытать. Ветер и дождь, ветер и дождь. Все врыло, все на себя одел. Полар, тайцы. Дико устал. Хочу много-много дневок и пива. Ну что, ребят, я в Калгари. Это самый северный миллионник в Канаде. Выезжаю из Калгари. Естественно, по велосипедной дорожке вдоль горной реки. Тут все на спорте, кто на самокатах, кто бегом. В общем, продумано. Здесь железка, красивые горы и заводы.